ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Среда, 14 часов 15 минут, городадминистрация. Заседание комиссии по размещению нестационарных торговых точек. На повестке дня 4 вопроса. Один из центральных – утверждение новой схемы расположения мест торговли для нестационарных торговых точек, или по-другому ларьков и павильонов. После корректировок постарались сохранить наиболее выгодные места для бизнеса, однако есть и существенные корректировки. Почти в 3 раза сократился список летней торговли. То есть, какие основные принципы там были? Все, что касается летних кафе. Летние кафе, которые, вы знаете, палатки, там, столики на улице и так далее, мы в схеме оставили только те, которые рядом со стационарным предприятием общественного питания. Также существенно сокращены торговые места для летней торговли овощами. Их число уменьшено более чем в 3 раза. Особое внимание обращено на ярмарку выходного дня. Ее стараются сделать привлекательнее. И чтобы эту ярмарку, что называется, раскрутить, мы все-таки хотим, у нас не так много тех, кто торгует овощами, предпринимателей, по-моему, насколько я знаю, 7 всего. Мы их, видимо, соберем потом, когда будем эти места распределять. И предложим им, чтобы они, допустим, место получает, там буквально у нас 12 мест получилось для этой летней торговли. Место он получает где-то на улицах города в ходовом месте, и второе место он ставит по оптовой цене на рынке. Жаркую дискуссию вызвал вопрос о местах под ларьки. На сегодня таких точек в городе осталось 31. Чаще всего это магазинчики товаров шаговой доступности. Но, по мнению членов комиссии, некоторые зарабатывают незаконной торговлей. Например, нарекания вызывают 2 ларька на улице Тимирязева в Шудаяге у домов номер 1 и 2. В Ухте неблагонадежными посчитали 2 торговые точки по проспекту Строителей, в том числе у музыкальной школы номер 2. Дети, обучающиеся в музыкальной школе, ходят через этот ларек, где покупают зачастую не жвачки, там определенный контингент и все прочее. Полиция эти факты подтверждает, но некоторые участники уверены, наказывать нужно хозяина, а торговое место трогать не стоит. Оно может по-прежнему приносить прибыль, а городу пользу при смене владельца. Можно предусмотреть там другие товары. Я просто про то говорю, что, может быть, там нужно оставить ларек, но как раз другие товары, канцтовары, к примеру, да, там бутылочку воды или еще что-то. В итоге комиссия проголосовала исключить из схемы торговые места 2 ларьков в Шудаяге на Тимирязева, 1 ларек у дома номер 1 по Строителей. Решение по Строителей 15 должен принять первый зам руководителя городадминистрации. Управление архитектуры еще больше обострило вопрос, почему бы вообще не запретить установку ларьков, однако большинством решили против.